aqui para garoto. Kusan. Andan con otra casa. Sí, me van a quedar aquí. Kayıt pühi. Kayıt me hizo la cara.
Давайте так, да. Сейчас, секундочку, я заберу. Ага. Давайте. А за углом тут же по прямой 4 евро. У вас 8, а тут 4. Да. Смотри, пакет. Лёля, иди сюда, Лёля, Лёля, здесь, брат, в эту сторону. 对呀，冷天呐。太热，他这个不太热。很 Q 嘞。你在这边穿可以了，但是日本穿也可以。What size it is? Trepistellä me ei käy. Pekku väritti ne edellä. Se oli jama. Мартине, можно я вас зафотографирую? И все.
елочки. Для бабушки с дедушкой фотоотчет. А подержите, я быстро. Да подержи. Можно? А потом я. Внимание. Тоже там. Я уверен, что когда инструкции какие-то тоже, я знаю, что это надо делать. Ну да, не, я просто А тепер йшли до професора Гранта, ты нашел, где нажимать, я даже не знаю, где. Тут даже ничего удивительного. Да, тут еще ничего удивительного, что можно включить, не включить, все такое надо. Вот только русский язык сделал все и поставил почту. Стоп. Все. Знаете, когда надо? Давай. Подальше? Нет. Лучше переверни. Не, вот так. Hello. Kate Bookie. До налички с собой.
only yan.
ja siis ta jätkas, siis ma infos hoidsin neti välja. See ta jätkas. Ja siis ma mõtlesin, et ma pidin neti tagasi. Siis ma ütlesin, et tagasi. Aga siis ta mitte tund aega mingi aegast meeldib teelitab. Ta sai aru, et ta liigutas üle. Ja kuule, mis sa teed seal kodus? No aga siis sul läks hästi ju, sa ütlesid ära sama õhtu. Ei, ma ei mõelnud tagasi, ma tegin üldse palju. Küll ta oleks seal praegu veel nii palju. Ütlesime, et ütleb, et ta ei tule, et laval on rohu. Ma olen täna kodus üksi. Kui ma ainisin, siis ta peab tulema mu teenindama, ta hakkab lusikada. Supilüsikale. Supilüsikale. Laura, sina nokestasid ka otsad seda. Sa on minema vaatad reisist ja kirjutad.